вареные яблоки. Что ты готовишь? Это вареные яблоки. Вареные яблоки? Угу. Вику, Ну расскажи, как ты делала, Ульяна? это мне, спасибо, дорогая. Вареные. Вареные. Иди расскажи, как ты делала. Я сначала порезала, а потом варила. Ну покажи, как ты порезала. Взяла что? Ножиком. Взяла ножичек. Да. И вот так резала. Дальше что? Я потом варила, а потом я мешала и сварилась. О чем ты мешала? В чем ты мешала? Я мешала вот ложкой. У меня есть. А яблочки лежали в чем? Яблочки лежали в этом. И я тортик сделала яблочный. Мама, ты тортик съела яблочный? Конечно, очень вкусно, я все съела. Я еще обожаю тортик сварю. Хорошо, мама? Хорошо. Ну, вот у меня сейчас было яблоко. Опа! А давай дедушкой прыгать. Дедушка тоже может прыгать. Да? Ну давай прыгай. Я тебе стоять. Я стоять буду. Давай, я буду стоять, а ты будешь прыгать. Давай. Ох, молодец. Ох, ты. Давай пойдем посмотрим, что Ульяна делает, да? Потихонечку, только не спеша. Давай посмотрим, да. Не спеши, не спеши, не спеши, не спеши. Так, спускаемся, пойдем посмотрим, что она там делает, Ульяна. Что она кушать нам готовит. Пойдем посмотрим, где Ульяна у нас. Ну, давай посмотрим, вон, что она тут делает. Вот они тут. Что ты делаешь? Режу. Режешь, да? Угу. Вкуснятку делаешь? Вареные яблоки, торт яблочный. Ты взяла яблочки, да? Яблоко одно. И что дальше? Режу. Режешь на кусочки, да? Угу. А потом куда ты его понесешь? В кастрюльку твою. Ой, мяч. Это у тебя такая плита, да? Ага. Включаешь газ, да? Угу. Вкусно? Угу. Ой! Куда? Куда вы? Не пущу. Ой. Теперь можно. Теперь можно.
А я все вижу. Доша, я тут высоко. Я высоко. Я высоко. Я пойду посмотрю. А что у меня там сварилось? Что я как? Вау! Что у меня там сварилось? Что у меня там сварилось? О, уже готово. Теперь надо немножко подварить. Немножко надо подварить. Немножко подварить. Немножко подварить. Немножко подварить надо. Так, немножко водички добавить. На дорогу, на прозвание, на проезд. Больше, если вы не будете ездить, я на порог. Я просто говорю, если вы будете где-то ехать, там, вдаем себя, там, свести, там, еду, где-то, если вы не будет дорогие цены, где-то вы снимете за 1500, нам хорошо весело, нам хорошо весело. Кажется, я опять попрыгаю, наверное, свалится. А ты еще не готова. Иди ты с тобой. Прыгай. Как? А девушка меня снимает. Да, девушка? Ты меня снимаешь, да? Да. Девушка, меня снимает. Меня. Так, там забыла ты про свой пирог. Нет? Давай. Нет. Торт еще не готов. Вот еще. Нет. Еще. Нет. Ты нарезала? Я. Кого? Ну, киви. Нет, конечно. Не нужно. Тогда еще не. А потом будешь прыгать. Давай, давай. Посуду сначала помыть, а потом развлекаться, да? Да, где хлебушек там у тебя? Давай, давай. Где там у тебя? Давай. Наводи порядок на кухне, да. Рассказывай. Рассказывай, что ты делаешь? Где-то. Делаю. Помогает тебе. Что? Надо мне приготовить. Это я готовлю. Ой, Опа. скорее, вставай. Я Ты упал, споткнулся. Все, я варю. Ай! Вот так я сделал вкусняшку. Это что у тебя? Это торт. Торт? Угу.
помогал. Просто беспорядок делал. Видишь, Вика, я посудную школу купила. А, какая, желтая или Да. серая? Нет. Нет, серая была, вот оранжевая. Серая. Вот видишь, сверху оранжевый, он у тебя вот там на полу, видишь? И в тарелочке. И стакан. Это у нас Мига новые пятачки купила. В пятачке? Так я уже сколько еще ждать мне? Ну, долго. Долго? Да. Понятно. До вечера, да? Нет. Все, он готов. Да, готов. И маме. Мама, где желтая тарелка маленькая? Давай мне. На, отнеси, пожалуйста, яблочки. Сюда. Ты уже устал, домой пойдем? Нет. Ложи сюда. Нет, другое. Тарелку. На. Значит. Вот, спасибо. Это мне, да? Угу. Спасибо. Спасибо, дорогая. Ой, вкусно как. Съешь ложечки. Угу. Угу. Так, куда положить? Вот сюда. Угу. Ну все, я пошел. Спасибо. Пожалуйста. Пока-пока. Пока. До свидания.